После 3,5 лет, казалось бы, идеального брака, я узнал страшную правду. Моя жена мне изменяла. В феврале 2018 года моя жизнь рухнула в одно мгновение. Я ушел. Без слов. Без сцен. Просто растворился в ночи, оставив все позади, раздавленный невыносимой болью предательства самого близкого человека. Слепая ярость кипела в моей крови, но я выбрал тишину. Полная тишина. Год спустя, когда я уже начал дышать свободно вдали от всего, в суровых горах, где лишь ветер да звезды были свидетелями моей попытки забыться, случилось немыслимое. Призрак мой прошлого, моя бывшая жена, нашла меня. Откуда? Как? Она выследила меня в моем горном убежище. И знаете, зачем явилась? С диким обвинением. Она, предавшая меня, заявила, что это я ей изменил. Абсурд, безумие. Ее слова висели в разреженном воздухе, как ядовитый туман. Эта встреча, спустя год после моего бегства, была похожа на удар ножом в спину, на дыхание самой смерти. Неизвестно, как она нашла меня в этих диких местах, но факт остается фактом. Призрак моего прошлого стоял передо мной, обвиняя меня в том, в чем виновата сама. Вспоминаю наши первые дни. 5 лет назад, на том самом пикнике у общих знакомых, искра между нами вспыхнула мгновенно. Она казалась совершенством, ослепительная, умная, невероятно привлекательная. Я, человек с грубоватыми манерами, чувствовал себя счастливчиком, завоевавшим такую женщину. Да, потом были ее бесконечные рабочие часы, мои командировки, легкое напряжение, но я свято верил, что у нас прекрасный, прочный союз. Как же я ошибался! Эта вера оказалась лишь тонким фарфором, разбившимся вдребезги о камень ее измены. Трещина в нашем раю появилась незаметно, а потом все рухнуло. Я работал, старался, а Она плела паутину лжи за моей спиной. Теперь, когда этот кошмарный инцидент, казалось бы, исчерпан, и я снова пытаюсь идти вперед, зачем пишу все это? Возможно, чтобы предупредить. Чтобы кто-то еще, почувствовав холодок сомнения, не закрывал глаза. Чтобы кто-то узнал, что даже самые красивые маски падают, а самые тихие уходы могут быть громче крика. И что бегство в самые далекие горы не гарантирует спасение от призраков прошлого. Она выследила меня, обвинила, и это доказала. Ее тень длинна. Что же двигало ею? Месть, безумие или что-то еще более темное? Ответа нет. Лишь горный ветер воет в ущельях, напоминая о ее визите. Суровые вершины скрыли меня, но не смогли скрыть правду о ней. И оказалось, она следила за мной все это время. Что-то необъяснимое притягивало ее ко мне. Уже через несколько недель после знакомства мы осознали. Мы безумно влюблены. Наши встречи в квартирах превращались в страстные свидания. Одежда слетала сама собой. Прожив 18 месяцев в этом вихре чувств, мы связали себя узами брака. Наша жизнь переехала в просторную квартиру. Мы мечтали о собственном доме, копили на первый взнос. Но все изменилось после первых 3 лет совместной жизни. Чувства ко мне еще тлели в душе, но ее все чаще раздражали мелочи. Мои вопросы о поздних возвращениях, о частых рабочих поездках вызывали лишь вспышки гнева. Она карабкалась по карьерной лестнице, уверяя, что эти жертвы необходимы для оплаты нашего будущего. По ее словам, она бросала мне в лицо, что я и сам пропадаю неделями, а значит, не имею права ее судить. Правда же была иной. Мой отъезд длился лишь 3-4 дня, раз в 5 недель. Я искренне предложил сократить свои командировки. Но эти бесконечные, как заезженная пластинка, ссоры не находили разрешения. Оглядываясь назад, я вижу свою слепоту. Роман жены прошел мимо меня незамеченный. Угасание нашей интимной жизни, ее бесконечные задержки на работе, я списывал все на усталость.
но ее постоянные отказы, когда я пытался приблизиться, глубоко ранили мое самолюбие. У нее был рабочий телефон, но я не видел подозрительных сообщений, о которых читал. Наша свободная спальня превратилась в ее кабинет, где она пропадала часами. А потом, примерно в сентябре 2017 года, все стало хуже. Она начала возвращаться домой с корпоративных вечеров. Сначала раз в неделю, потом 3, а то и чаще. Я не ревнив по натуре, но ее красота неизбежно привлекала внимание. Я знал, ей приходилось отбиваться от назойливых ухажеров на работе. Хотя она трудилась в окружении мужчин-руководителей, создавалось впечатление, что ее интересует только карьера. Первый звоночек прозвучал за месяц до того самого дня. Она заскочила в магазин перед домом. Я вышел помочь с пакетами. Когда я доставал вещи с заднего сиденья ее машины, что-то розовое коварно блеснуло у меня под ногами, под передним пассажирским сиденьем. Бюстгальтер. Ее бюстгальтер. Я узнал его сразу. Она покупала их только в одном определенном магазине. Теперь, оглядываясь назад, я понимаю. Этот кусочек ткани был криком предательства. Она сбрасывала его первой, когда ее охватывало желание. Почему-то в тот миг, увидев его там, под чужим сиденьем, я ощутил ледяной укол в самое сердце. Мозг отказывался понимать, как он там оказался. Я промолчал. Сердце колотилось так бешено, что земля ушла из-под ног. Когда я занес пакеты на кухню, сестра спросила, что со мной. Сказала, будто я видел призрака. Я просто отмахнулся. Шины скрыли меня, но не смогли скрыть правду о ней. И оказалось, она следила за мной все это время. Я тихо ушел, узнав об измене жены, спустя 3,5 года брака. Этот обман перечеркнул все. Боль была всепоглощающей, как океан в шторм. Казалось, мир рухнул. Но даже в этой кромешной тьме, среди осколков доверия, теплилась крошечная искра. Искра надежды на то, что боль утихнет. Что однажды я смогу снова открыть сердце, встретить человека, который вернет мне веру в любовь. Того, кто станет настоящим светом после этой долгой предательской ночи. Но тот свет, что должен был рассеять тьму предательства, оказался лишь мерцающим миражом. Ее безразличие в тот вечер ударило острее ножа. Каждое слово, каждая отговорка — все требовало нечеловеческого усилия, чтобы скрыть нарастающую бурю внутри. Я сжал зубы, заставил лицо остаться каменной маской, не выдав ни тени смятения или обманутой надежды. Решение созрело мгновенно, яростно узнать правду. Узнать, с кем она проводит эти долгие вечера. На завтра ум лихорадочно просеивал воспоминания. Мелкие упущенные детали, мимолетные взгляды, странные звонки — все обретало зловещий смысл. Но сестра... Ее слова были туманны, никаких доказательств, лишь гложущее подозрение. Она работала в центре огромного города, где легко раствориться, легко лгать. Я попытался загнать черные мысли в дальний угол, решив завоевать ее внимание заново. Отчаяние толкало к жесту отчаяния. Я устроил осаду ее равнодушия роскошью. Вкуснейший ужин, элегантный стол, сияющий хрусталь, трепещущие свечи. В пятницу после работы купил пышную композицию цветов и бутылку выдержанного вина, дорогого, как наша былая любовь. Встретил ее с показным восторгом, когда она влетела домой, как всегда запыхавшись. И тогда удар. Мне больно, что ты никогда не хочешь быть со мной. Хватит вести себя, как ребенок. «Успокоить страх», — твердил я себе, находя ее машину на парковке у сомнительного заведения. Я ждал напротив, в кромешной тьме, чувствуя, как стыд смешивается с отчаянием. Час ожидания растянулся в вечность. И вот дверь бара распахнулась, она вышла. С ним, человеком, чье лицо мелькало на корпоративных фото. Ее начальник, Мик, и его руки обвили ее, притянули к себе.
Губы слились в долгом, страстном поцелуе под уличным фонарем. Тело мое окаменело, внутри все сжалось в ледяной, невыносимый ком. Предательство свершилось наяву. Они скользнули к его машине, сели, слились в одно целое. Я рванул следом, автомат скрежетал, повторяя скрежет в моей душе. Через 10 минут отель. Фасад сиял пошлым блеском. Я притормозил в тени, наблюдая, как они выходят, переплетясь пальцами, как влюбленные подростки, и растворяются в стеклянных дверях. Этого было достаточно. Глупая жалкая марионетка, вот кем я был. Оцепенение сменилось дикой, всепоглощающей яростью. Кулак сжался сам собой, и со всей силы, с ненавистью к себе, к ней, к этому мерзкому миру. Я. Звук удара кулаком по рулю, резкий, металлический, как выстрел в тишине. Тишина после него была страшнее крика. Гулкая, всепоглощающая. Я сидел в машине напротив сияющего фасада отеля, где моя жена, моя любовь, моя жизнь предавала меня с другим. 3,5 года. 3,5 года доверия, заботы, планов на будущее. Все рассыпалось в прах за один вечер, за один мерзкий поцелуй под уличным фонарем. Боль была не острой, нет. Она была глухой, давящей, как тяжелый камень на груди, вытесняющий воздух. Я чувствовал, как холод расползается по жилам, сковывая каждую мышцу. Гнев, бессильный и ядовитый, кипел где-то глубоко, но не мог пробиться сквозь ледяное оцепенение. Я смотрел на ярко освещенные окна отеля, гадая, за каким из них они сейчас. Нет, думать об этом было невыносимо. Я завел двигатель. Рычание мотора нарушило гнетущую тишину, звучало чужим, незнакомым. Я не поехал домой. Дома больше не было. Был только ад воспоминаний и ее вещей. Я ехал наугад по незнакомым темным улицам большого города, который вдруг стал бесконечно чужим и враждебным. Фонари мелькали размытыми пятнами за стеклами, слепя глаза, в которых не было слез. Только сухость и бездна. Я чувствовал себя призраком, тенью человека, чью жизнь только что украли. Предательство выжгло душу дотла, но где-то в самой глубине этого пепелища под грузом отчаяния теплилась крошечная, едва уловимая искра. Искра не желания мести, а надежды. Надежды на то, что когда-нибудь после этой долгой предательской ночи души взойдет новый свет, что найдется человек, который вернет украденную веру, человек, который станет настоящим светом. Руки сжали ледяной руль. Все, во мне что-то оборвалось, погасло. Не знаю, покидало ли сознание тело или просто погрузилось во тьму. Когда я пришел в себя, первым желанием было ощутить обжигающий вкус спирта. Именно тогда моя жизнь свернула в пропасть, о которой я и помыслить не мог. Я просто вел машину прочь из города, а в голове, как проклятой кинолентой, крутилось увиденное. Слезы катились по щекам, горькие, соленые от бессильной ярости. Как не стыдно признать, я отыскал уютную, притулившуюся на самой окраине, в 30 милях маленькую таверну. Вошел, заказал выпить у стойки. Барменша, женщина с усталыми глазами, глянула на меня и тихо сказала: «Выглядишь, будто у тебя вырвали душу, будто сама смерть заглянула в глаза». Я криво усмехнулся. «Пожалуй, так оно и есть». Рядом опустился на стул мужчина. Несмотря на мое отчаяние и нежелание говорить, в нем было что-то успокаивающее, основательное. Мы заговорили. И невесть как, слова о предательстве жены вырвались наружу. Я выдохнул. Хочу лишь одного — исчезнуть, сбежать от нее навсегда, стереть ее из памяти. Он положил тяжелую руку мне на плечо. «Не один ты, приятель. Прошел через это сам, несколько лет назад. Верь, все неспроста. Сейчас твоя жизнь на острие ножа. Может качнуться в бездну, а может к свету.
Выбор только за тобой. Только ты решаешь». Его слова, простые и честные, как глоток свежего воздуха, пронзили мое оцепенение. Боль оставалась, острая и жгучая, но где-то в глубине проснулся холодный разум. Он был прав. Абсолютно. Мы назвались, его звали Отец. От него веяло спокойной силой земли, хоть и смотрел он просто, по-деревенски. «Собираешься уезжать?» — спросил он прямо. Я растерялся. Думать о будущем. Мною владел лишь первобытный страх, инстинкт «бей или беги». Одно я знал точно. Рядом с ней я больше не останусь. Ни дня. «Есть у меня одна идея», — продолжил он, голос мягкий, но твердый. «Искренне сочувствую твоей беде. На моем участке стоит старый трейлер, передвижной домик, заброшен, требует рук, много работы, красотой не блещет. Но почему бы не взглянуть? Мог бы ты представить себя живущим в таком, пусть недолго. Отдам за бесценок. Земля там хороша, тиха. Припаркуешь его там, а присмотришь за участком заодно, буду благодарен». «Может, это и есть твой шанс вырваться из капкана? Подумай». Я замер, пытаясь осмыслить его предложение. Это звучало как выход из кошмара, но и как прыжок в неизвестность. В голове царил хаос. «Черт возьми!» — вдруг встряла барменша, подслушавшая разговор. Ее голос был грубоват, но искренен. «Будь у меня тогда много лет назад шанс сбежать от своего сумасшедшего, бывшего хоть в трейлер, хоть в сарай, ухватилась бы зубами, хоть чтобы дух перевести, прийти в себя. Может, тебе это и впрямь нужно? Возможно, возможно. Но мир вокруг казался зыбким, нереальным, будто я шагнул в серую, безвоздушную зону между жизнью и забвением. Глубокий вдох, выдох. «Да, я подумаю. Обязательно приеду, посмотрю», — услышал я свой собственный голос, тихий, но уже с отблеском решимости. Мы условились о встрече на его земле через несколько дней. И когда я выехал с парковки таверны, впервые за эти бесконечные часы отчаяния, сквозь толщу боли и гнева пробился тонкий хрупкий лучик, намек на иную дорогу, на возможность сбежать не только от жены, но и от тени самого себя, раздавленного ужасом обмана. Этот человек, Отец, с его простым предложением о трейлере, казался тем самым лучом света во мгле, что упоминался в конце предыдущей части, тем, кто может вернуть украденную веру. Заброшенный трейлер на чужой земле виделся не концом, а странным, неожиданным началом, коконом, где истерзанная душа могла бы начать мучительное, но необходимое исцеление, обретая опору в честности другого человека, вернувшего ей шанс дышать. После мучительного, но необходимого исцеления, обретая опору в честности другого человека, вернувшего ей шанс дышать, я принял свое решение. Сообщить подруге о чувствах было бесполезно. Вместо пустых слов я начал действовать. Пока она пропадала на работе, я тихо, как тень, выносил свои вещи из квартиры, перенося их в трейлер. Каждый вынесенный предмет был шагом к свободе, глотком воздуха в удушающей лжи. Я видел перемены в ней. Вежливость, холодную и отстраненную, она проявляла теперь. Но этого было слишком мало. Слишком поздно. Мне отчаянно нужна была передышка от этого кошмара, поэтому я перестал спрашивать о ее корпоративных вылазках. Однажды вечером, когда она вновь собиралась уйти, я тоже надел куртку. Она бросила на меня взгляд, полный недоумения. «Куда это ты?» — спросила она. «Встречаюсь с друзьями», — ответил я коротко, чувствуя, как сжимается сердце. «Тебе не понравятся разговоры о работе, да и людей ты не знаешь». Я оборвал ее на полуслове, когда она попыталась задать еще вопросы. Именно эти слова она говорила мне, когда я робко спрашивал, могу ли составить ей компанию.
«Ладно, ладно», — пробормотала она с обидой в голосе. «Хорошо, проведи время». «Обязательно», — отрезал я, и дверь захлопнулась за ней. Я действительно завел новых приятелей, работая над трейлером или коротая вечера в баре. Общение с чужими, но искренними людьми, одной замечательной семьей, приносило облегчение. Я сознательно сократил выпивку. Утопать в вине, ища забвения, было слишком простым, слишком губительным путем. Я не мог позволить себе эту слабость. И в этот момент она сообщила о новой командировке на следующую неделю. «Кто едет?» – спросил я, стараясь звучать ровно. «Команда руководителей, несколько начальников отделов», – ответила она. «Надеюсь, отлично проведешь время со своим парнем», – сорвалось у меня. Жестокость слов повисла в воздухе мгновенно, прежде чем разразился яростный разрушительный спор. Но, как верно позже заметил приятель, это уже не имело значения. Жалею лишь, что так и не узнал, кто был этот другой. «Неважно, кто он сказал тогда отец, его голос звучал как набат. Важен лишь факт ее выбора. Она предала вас, разрушила все, что строилось годами. Признает она это или нет, сынок? Факты – упрямая вещь. Отцу стоило написать книгу для обманутых. Черт возьми, ее отъезд давал мне идеальную возможность исчезнуть. Навсегда. Когда она уехала, я собрал все, что было по-настоящему моим. Одежду, ноутбуки, инструменты. Ничего общего, ничего нажитого вместе. На кухонном столе, где когда-то делили ужины и мечты, я оставил записку. Сначала хотел написать объяснение, длинное и горькое, но сжал все в 3 леденящих душу слова. Поверх листка положил обручальное кольцо, холодный металл, символ мертвых обещаний. Надеюсь, оно того стоило. Когда я вышел и захлопнул дверь в прошлое, с плеч свалился невероятный груз. Я был свободен, освобожден от лжи, от боли, от ненависти, пожиравшей изнутри. Да, рана будет заживать долго. Да, впереди еще много трудностей. Но я уже сделал первый, самый страшный шаг. Мне отчаянно требовалось время для себя. И тихий, решительный уход стал единственным выходом. Я не устраивал сцен, не требовал признаний. Не потому что боялся, а потому что она не заслужила даже моей ярости. Она предала все. Наше прошлое, наши мечты о доме, о семье, о будущем, которое мы рисовали вместе. Все обратилось в прах. Обратного пути не существовало. Я не был ей больше ничего должен. Пусть сама разбирается с последствиями своего выбора. Я не строил планов вместе, не поднимал трубку, просто ушел. Тихим шагом человека, пережившего крушение мира, после 3,5 лет слепоты, но нашедшего в себе силы вырваться из паутины измены. Дорога впереди была долгой, но впервые за долгое время я чувствовал не горечь, а хрупкую, едва теплящуюся надежду на новую жизнь, где честность будет основой, а не роскошью. Воздух горных вершин ворвался в легкие, как обещание очищения. Именно это я искал – новое начало, кристальную ясность после мутной лжи. Вернувшись в свой трейлер на следующей неделе, я вновь побежал. Бежал, чувствуя каждый удар сердца, каждый вздох. Это было чудо. Чудо просто быть живым. А потом пришло ее сообщение. Короткое, дежурное. Приземлились, командный ужин, пока. Пока ее не было. А потом настойчивый вопрос, пронизывающий несколько писем. «Где ты?» И следующий, колючий. «Почему не перезвонил?» Я молчал. Молчал, когда телефон взорвался звонками и сообщениями по ее возвращении. Она яростно пыталась достучаться, а я отгородился стеной молчания. Даже ее мать звонила после первого дня тишины. Я не поднял трубку. Она не стала искать моего отца. Наши пути давно разошлись. Он единственный, кто остался от семьи. Ее сообщения после недели игнора стали настойчивее, почти требовательными. Одно врезалось в память.
Нам срочно поговорить. Я не знаю, что ты себе надумал, но ничего не происходит. Никакого романа». И вот спустя 7 долгих дней молчания с моей стороны грянуло признание. Признание, которого я ждал вечность, но которое обожгло, как раскаленное железо. «Мне жаль, все вышло из-под контроля. Да, у меня был роман с коллегой. Ты часто отсутствовал, я была поглощена работой. Я совершила ошибку, уже собиралась прекратить. Сын! Сын! Я ждал этих слов. Ждал и ненавидел себя за этот жалкий луч надежды, а теперь они прозвучали и вызвали лишь леденящую ярость. Почему не сразу? Почему нечестно? Ошибка? Разве ошибка длится полгода? Год? Ее мольбы вернуться, поработать над браком быстро превратились в нечто жалкое, унизительное. Я оставался глух. Даже когда ее попытки прекратились на несколько недель, страх не уходил. Страх, что она найдет мое убежище, ворвется в мою новую хрупкую жизнь, отравляя чистоту горного воздуха своим присутствием. И тогда пришли другие сообщения. Гневные, полные упреков. «Ты трус, ты не уважаешь все, что у нас было, отказываешься даже говорить. Вернись, где ты? Дочь, пожалуйста, давай все исправим». Черт возьми, я не помню каждое слово, но суть их была ясна. Оправдание, оправдание и крохи сожаления, которые я пропускал мимо ушей. Они влетали в одно ухо и тут же вылетали из другого. Невыносимо. Когда терпение лопнуло, я сменил номер. Отрезал последнюю нить. Июнь 2018 года. Письмо от нее. Холодные строчки. Наняла адвоката. Подаю на развод. Моя реакция. Ледяное равнодушие. Хорошо. Звучит разумно. Это спровоцировало новый поток писем. Мольбы о встрече, о разговоре. Но потом пришло ключевое предложение. Она оставит меня в покое, если я соглашусь на неоспариваемый развод. Признание поражения. Я согласился. И в тот миг ощутил невероятную легкость, истинную свободу. Несколько месяцев спустя, после того, как я навсегда покинул стены нашей квартиры, я больше не видел ее. Казалось, эта потеря жгла ее сильнее. Хотя финала прощальных слов не случилось, ее призрак еще бродил в моих мыслях месяцами. Да, горе накрывало внезапно, как холодная волна в ясный день. Но это была боль прощания с иллюзией, а не с человеком. И в этой тишине, вдали от лжи, начала теплиться та самая хрупкая надежда. Надежда на жизнь, где честность не роскошь, а фундамент. Где новая любовь, когда она придет, будет построена на вере, возвращенной через боль и освобождение. На вере в то, что свет найдет путь даже сквозь самые густые туманы обмана. Текст начинается с последней фразы предыдущей части, символы 495 через боль и освобождение. На вере в то, что свет найдет путь даже сквозь самые густые туманы обмана. И вот однажды зазвучала та самая мелодия. Наша песня. Та, что когда-то связывала нас невидимыми нитями. Но теперь лишь эхо в пустоте. Я выключил ее, перевернул страницу. «Брат мой, слушай, бумаги подписаны, развод, свершившийся факт». И жизнь понемногу обретает краски. Знаешь, судьба преподнесла неожиданный подарок. Совсем неподалеку от моего трейлера я бежал по лесной тропе, дышал полной грудью, когда увидел ее, девушку, отчаянно пытавшуюся справиться с безнадежно спущенным колесом. Помог. Так мы познакомились. Она младше меня на несколько лет, но какая же она фантастическая, искренняя. Очаровательная. Зовет меня своим горным мужчиной в восторге от моего простого бытия. Не спешу окунаться с головой, связывать себя узами. Но и бежать от женщин не намерен. Мой дом на колесах, моя крепость, моя свобода.
Я навсегда сроднился с ветром, с солнцем, с простором, упростил все до предела. И это исцеление, это легкость, сброшенный груз, груз горя, груз предательства. Я знаю, каждый переживает удар судьбы по-своему. Мне повезло, брак длился всего 3 года. Детей не было. Я выбрал себя, выбрал жизнь. Нельзя же всю жизнь тянуть лямку с тем, кто воткнул нож в спину. Если ты в подобной бездне, не зацикливайся, не дави себя мыслями, живи, дыши, становись сильнее и поверь, все наладится. Искренне желаю каждому самого светлого пути. Перечитывал эти строки 5 раз, искал нужные слова, хотел быть понятым. И еще вести о ней. А бывшей. Меня грызла тревога, вдруг она ищет. Я ведь уехал. Далеко. На 2 часа пути от проклятого места. Но прошлые выходные. Шок. Я зашел в свою любимую кофейню в городке неподалеку. Уютное место, где знают мой заказ. Работал там над документами, ловил их Wi-Fi. Закончил. Вышел, направлялся к своему пикапу, и вдруг... Леденящий душу крик. Остановился, как вкопанный. Обернулся. Через улицу она, моя бывшая жена. Махала рукой. Армагеддон. Настал. Она бросилась через дорогу, а я застыл, словно парализованный. Она подбежала, протянула руки, будто для объятия. Инстинкт сработал быстрее мысли. Мои ладони взметнулись вверх, преграждая путь. Стоп. Я почувствовал себя зверем, загнанным в угол, в ловушке. Да, искала. Хорошо, давай поговорим. Где-нибудь, только не у меня. Ни за что. Она почти потащила меня к скамейке у крошечного магазинчика на углу. Села. Начала говорить о том, как я изменился, как ей нравится моя новая внешность, борода, мускулы, как перестроилось мое тело. Она разглядывала меня в моей простой майке, коротких белых шортах с каким-то жадным, ненужным восхищением. Каждое ее слово било по нервам, как молотком. Все внутри сжалось, эта фальшивая нежность, этот театр после всего содеянного. Но сквозь гнев и отвращение, сквозь толщу боли пробивался слабый лучик, лучик той самой веры. Веры в то, что свет, мой свет, нашел-таки дорогу, что я выстоял, что впереди не только тени прошлого, но и новая любовь. Человек, который вернул мне веру в простые чистые чувства. И этот луч, он гнал прочь самый густой туман. Завязав волосы в знакомый хвост, словно пытаясь воскресить прошлое, она излучала нарочитое обаяние. Мой внутренний страж был на пределе. Каждый жест, каждый взгляд — явная игра на привлечение внимания. Я стиснул зубы, выжидая, к чему приведет этот спектакль. Она начала со слов раскаяния в той измене. Клялась, что после моего ухода ее настигла карма. Когда в компании узнали об их связи, атмосфера накалилась до предела, вынудив ее уйти. Ее любовник, тогда помолвленный, столкнулся с осуждением, его перевели в другой отдел. В отместку за его попытку свалить всю вину на нее, она раскрыла правду его невесте, что привело к их разрыву. Тут голова ее поникла, по щекам потекли слезы. Я молчал. Неподвижный, я лишь окидывал взглядом комнату, ощущая ледяную пустоту внутри. Она подняла взгляд, долго смотрела на меня. «Чего ты хочешь?» Вырвалось у меня, голос звучал чужим. Она уверяла, что не искала этой связи. Манил лишь статус компании, а он использовал свое влияние, свое обаяние, чтобы совратить ее. Призналась, чувствовала себя орудием в его руках и сама пыталась использовать его. Услышав мое обвинение в предательстве, она заявила о готовности тогда же признаться.
Вину свою топил в алкоголе, ненавидела себя каждую секунду. Одиночество душило ее, сердце разрывалось от потери меня. Сразу после моего ухода, клялась она, порвала с ним все нити. Искала меня отчаянно, надеясь на шанс, на прощение. Поскольку я отрезал все пути, она пришла сюда, умоляя начать все сначала, зная о разводе, но цепляясь за призрачную надежду. Я смотрел на нее, не видя той женщины, которую когда-то любил. Внутри клокотал гнев, смешанный с презрением. «Ты не имеешь права являться сюда и пытаться залатать раны, которые сама нанесла». Прозвучали мои слова, режущие воздух, как нож. «Думаешь, я забуду, как ты растоптала наш союз? Как уже сказано, между нами все кончено. Там, где есть обман, нет места прощению. Эти отношения мертвы. Ты убила их, сделав тот шаг за порог нашего дома. Ты уничтожила все, что мы строили. Неужели считаешь меня настолько слепым? Однажды вечером я видел, как ты вошла с ним в отель. Знала ли ты об этом? Голос мой набирал громкость, привлекая внимание. Она схватила мою руку, ее тело содрогнулось от рыданий. Я позволил ей выплакаться у плеча, ощущая лишь холодную тяжесть, а потом решительно отстранил. «Я заслуживаю этого», – прошептала она, поднимая заплаканное лицо. «Знаю, что заслуживаю, но позволь хотя бы пригласить тебя на ужин. Просто поговорим. Хочу объяснить все до конца, быть честной. Дай мне шанс вернуть хотя бы твое доверие, дочь. Пожалуйста». «Я люблю тебя так сильно», — голос ее дрожал. «Лишь потеряв тебя, я поняла всю глубину этой любви. Ты сломал меня так же, как я сломила тебя». «Я не прошу забыть боль, я прошу лишь взглянуть на меня снова». Но рана была слишком глубока, слишком свежа. Луч света, вернувший веру в простые чувства, еще слабо мерцал во мгле, пробиваясь сквозь туман прошлого. И этот туман, сгущенный ее словами, ее слезами, ее отчаянной попыткой вернуть невозвратное, снова пытался поглотить все вокруг. Я стоял на краю, чувствуя, как старые призраки тянут назад, в бездну недоверия, а тонкая нить новой надежды зовет вперед, к свету, который только начал бороться с тьмой. Недоверие, тонкая нить новой надежды, звала вперед к свету, который только начал бороться с тьмой. Но в тот момент я могла лишь выдохнуть. «Простить тебя. Я не хочу и не смогу этого сделать до самого своего смертного часа». Ее тело содрогнулось, рыдания вырывались наружу, прерываясь хриплыми всхлипами, она буквально задыхалась от нахлынувшего горя. Я подняла ее, втянула в объятия, словно пытаясь удержать от распада. Казалось, это единственный способ остановить эту муку, единственный якорь в бушующем море ее слез. И тогда я увидела, я почувствовала. Ее сердце разбито так же безжалостно, так же окончательно, как когда-то она разбила мое собственными руками. Это осознание ударило с немыслимой силой. Ужас предательства был зеркальным. Мы брели, ища тишины, пока не нашли укромный уголок, где можно было продолжить наш тяжелый, полный шипов разговор. Голос мой звучал чужим, когда я спросила: «Как ты меня нашла?» Дождавшись, когда ее дыхание немного выровняется, я повторила вопрос, глядя прямо в ее покрасневшие глаза. «Ты наняла детектива». Она заколебалась, потом коротко рассмеялась. Звук был легким, почти неуместным. «Нет», — ответила она. Оказалось, несколько недель назад она случайно столкнулась с моей сестрой. Спросила, как дела. Сестра не упомянула, что видела меня, но ее подруга, та самая настырная подруга, вытянула из нее все. Я предупреждал сестру молчать, поэтому она не хотела говорить, но та настояла. Сестра сдалась, но знала она лишь, что я живу где-то рядом и приезжаю в город на выходные. И вот она начала приходить сюда, высматривать меня день за днем. Я невольно рассмеялась, горько и сухо.
«Черт возьми», — подумала я, — сестра никогда не умела держать рот на замке. На ее щеках вспыхнул румянец смущения. В конце концов, усталые и опустошенные, мы решили поужинать в одном маленьком заведении. Я твердо настояла, ни капли алкоголя. Не собиралась давать ей ни малейшего повода смягчиться под влиянием вина или оправдать свои слова легкомыслием хмеля. Мы говорили. Говорили много, и разговор, к удивлению, вышел спокойным, даже местами легким, как будто старая рана ненадолго онемела. Потом я проводила ее к машине. Она клялась горячо, страстно, что с того дня, как я ушла, не была ни с кем. Что я единственный человек, которого она хочет. Единственная любовь ее жизни. И снова с настойчивостью отчаяния она стала уговаривать меня остаться, не отпускать ее. «Нет», — ответила я твердо, ледяная стена внутри не дрогнула. «Мне еще слишком рано». Слишком рано даже думать об этом пути. Она умоляла, голос ее дрожал, но я не сказала заветного слова. Лишь дала новый адрес электронной почты. Больше ничего. На ее робкую просьбу о номере телефона я лишь покачала головой. «Ты просто замучаешь меня сообщениями и звонками. Бесконечным потоком». Слезы снова навернулись на ее глаза, но в этот раз она не спорила, лишь кивнула, смирившись с моим решением. Пообещала прислать письмо, когда вернется в город на будущих выходных. Перед тем, как она села за руль, я задала вопрос, который жег меня изнутри, вопрос, требовавший ответа сквозь всю боль. Спросила прямо, глядя ей в лицо. «А ты простила бы меня, если бы это я изменила тебе?» Она замолчала, размышляя. «Да», — произнесла она, наконец, со временем. «Но только если бы мы пошли к специалисту, прошли долгий путь исцеления через множество разговоров. Может быть, даже заключили бы какое-то соглашение». Потом добавила, уже тише. «Хорошо, возможно, я смогла бы простить лет через 5. Или через 10. Я бы ждала, если бы это было нужно», — добавила она, и в ее голосе прозвучала странная решимость. Затем она взяла мои руки в свои. Крепко, почти болезненно. Ее пальцы были холодными. Она посмотрела мне прямо в глаза, и в ее взгляде горел огонь, смешанный с мольбой. «Черт возьми, дочь», — прошептала она, голос сорвался. «Я всегда буду любить тебя. И сделаю все на свете, чтобы доказать это. Доказать!» Эти слова, эта горячая клятва обрушились на меня, как ураган. Я остолбенела. Шок сковал дыхание. Даже когда ее машина скрылась за поворотом, ее фразы эхом отдавались в моей голове, сея смятение и новую боль. Она произнесла их с такой невероятной, пугающей твердостью. И все же я все еще не могла представить, не могла даже допустить мысли о нашем воссоединении. Доверие было растоптано в пыль. Хотя после этой встречи камень на душе чуть сдвинулся, и дышать стало чуть легче, я не могла видеть в ней друга. Даже мысль об этом казалась чужой, почти кощунственной. Возможно, когда-нибудь. Но пока это была неразрешимая загадка, лабиринт без выхода. Я медленно побрела домой в тишину своих стен. Наслаждалась долгим, почти бесконечным душем, пытаясь смыть с кожи остатки этого дня, этого навязчивого запаха ее духов и слез. Вода текла по телу, смывая напряжение, но не касаясь глубинной усталости души. После пробежки под струями ледяного душа, где вода смывала лишь поверхностную грязь, но не касалась глубинной усталости души, я ощущал лишь пустоту. Холод пронизывал кости, заставляя содрогаться. В руке запотевшая бутылка пива казалась жалкой попыткой заглушить внутренний хаос. Как далеко я зашел? Существовал ли хоть один шанс, что ее тень не разрушит хрупкое спокойствие, выстраданное годами? Я наивно верил, что время — моя роскошь, что у меня впереди целая вечность, чтобы разобраться в обломках прошлого. Но ужас тех дней все еще жег изнутри.
Картины измены вспыхивали в сознании ярче молний. Это, скорее всего, моя последняя исповедь. Когда я впервые поделился историей на просторах сети, модераторы безжалостно стирали правду. Суть проста. Я скрывался от бывшей жены больше года, пока ее зоркий взгляд не выследил меня. Она жаждала искупления, умоляла начать все с чистого листа. Если вы ждали, что я стану покорным дураком, слепо простившим предательство, приготовьтесь к разочарованию. Ее письмо, пришедшее неделю назад, было пропитано сладкими словами о любви и горьким сожалением о той роковой интрижке. Она умоляла о встрече, о последних выходных вместе. Мой ответ был холоден и окончателен. Я пригвоздил ее к факту молчания. Четко дал понять, никакого искупления. Я нашел счастье в одиночестве, в уединении, где жизнь течет просто, без ее отравляющего присутствия. В свои 32 года я не спешу разрушать эту гармонию. У меня есть план, своя дорога, и меня греет общество новых лиц, свободных от яда прошлого. В электронном послании я высек слова ясно и бесповоротно. Примирения не будет. Моя твердость стала искрой для ее гнева. Ответ был красноречив, полон отчаяния и новой лжи. Она призналась. Приняла предложение о работе в другом штате. Истинная же цель – увлечь меня за собой. Она видела в моей удаленной работе легкий путь к бегству. Мечтала начать все сначала на чужой земле. Визит ее был отчаянной попыткой лично всколыхнуть мои чувства, ибо время на исходе, переезд неумолимо приближался. Судьба оказалась милостива ко мне. Ее час пробил как раз в мою деловую поездку. Я дышу полной грудью, зная, что ее токсичное присутствие скоро исчезнет из моей жизни навсегда. Она, конечно, осознает окончательность разрыва, и я жду новых писем, полных упреков или мольбы. Ей придется искать новую жертву для своих игр. И кто знает, повторит ли она свой гнусный сценарий с другим. Всем, кто слышит этот шепот боли и обретенной силы, выжимайте из жизни все. Не позволяйте прошлому, как ядовитой змее, душить ваше настоящее. Отпустите его. Найдите в себе мужество шагнуть вперед, в свет новых дней. Желаю вам всем найти свою тихую гавань, свою непоколебимую веру. И помните, даже из самого глубокого пепла может возродиться надежда. Даже после шока, разбившего сердце, можно отыскать человека, чья искренность вернет тебя к жизни,